Последние приготовления у нас идут. Я надеюсь, что Антон не заснет прямо сейчас после того, как на него надели этот аппарат. У нас в гостях Ирина Рогинени, невролог-сомнолог. Доброе утро. Давайте что со мной сейчас? Сейчас мы одели аппарат, который позволяет исследовать храп в ночное время. Сейчас, конечно, с ним надо спать, да? Спать, конечно. И что он позволит узнать? Он позволит узнать, есть ли остановки, в принципе, есть ли храп или нет, есть ли остановки дыхания во сне и какой промежуток времени они занимают. И самое главное, узнать, насколько снижается уровень кислорода в течение ночи у вас в крови. То есть вот этот аппарат, а можно я посмотрю его поближе? Можно ты уже включил его? То есть пока ничего не происходит. Он записывает, он записывает автоматически всю ночь. 97, там уже начали. Да, 97 это кислород сейчас. Но в ночное время, если у человека есть храп, то есть вероятность того, что останавливается дыхание, и тогда кислород будет гораздо меньше. В норме сколько должно быть? 90, сейчас 97, это нормально? 96-98 в норме, да. Пока с тобой все хорошо. Да, потому что он не спит. Начинай храпеть. Да. И сделай вид, что ты спишь. Нет, храпеть надо по-настоящему. Так не получится измерить. Аппарат не обманешь, он все измеряет правильно. Ой, умный. И сколько нужно времени, то есть сколько сон должен занимать, чтобы... Примерно 3-4 часа достаточно. Но обычно пациенты спят, как обычно, они засыпают в любое время, какое обычно засыпают дома. Это в 10, в 11 вечера. И до утра спят. А вот что мы будем называть храпом? Потому что ведь бывают же вот эти градации, там, сопит, храпит. Вот где вот эта вот тонкая грань? Да, у всех звуки везде разные, да. То есть мне тоже пациенты часто приносят записи даже на телефоне. Я говорю, по записи, к сожалению, я не смогу поставить диагноз, потому что у всех музыкальность разная абсолютно. Но самое главное определить, какой храп с точки зрения медицины. Есть осложненный, есть неосложненный. Неосложненный храп связан с вибрацией мягкого неба. Когда мы засыпаем, расслабляются все мышцы, в том числе мышцы мягкого неба и маленького язычка. Если мы откроем рот, мы увидим, да, маленький язычок. И вот при вдохе-выдохе вот этот расслабленный язычок начинает вибрировать, и получается звук храпа. Но если расслабляются мышцы гортани, это мышцы, которые ниже гораздо находятся, то здесь есть риск того, что гортань закроется, расслабленные мышцы вибрируют храп-храп-храп, а потом раз человек засыпает, более глубокий сон, и останавливается дыхание. Вот это уже опасно для здоровья. С помощью этого аппарата как раз можно определить, какой конкретно это храп. Что и какие еще факторы зависят от появления храпа самого? Причины храпа. Их, конечно, много, да, и до сих пор до конца не изучены, но основная причина – это выраженное расслабление мышц гортани и дефект гортани. Это один момент. Дефект строения гортани, дефект строения нижней челюсти. Это искривление носовой перегородки. Это наследственный фактор, очень большое значение имеет. Это воспалительные процессы в ротоглотке, частое обострение. То есть очень много факторов. Есть очень много разных способов рядом храпящего привести в чувство. И советуют зажать нос, перевернуть его на другой бок, вытащить из-под него подушку, чего там только не рекомендуют те, потому что, видимо, намучились уже. Вот стоит ли это делать? Не опасно ли это для человека? Во-первых, это не врачи рекомендуют. Это естественно, это народное средство. Да. Лучше придушить подушку, да, чем слышать храп. Но на самом деле лучше подойти, конечно, к врачу, потому что по звуку, еще раз говорю, вы не определите, какой это храп и опасен он для здоровья или нет. Если, например, храп с остановкой дыхания, то человек просто может умереть во сне. Это реально, да, потому острая смерть в ночное время – это одно из осложнений У нас есть вот видеоролик, да, сейчас на экранах, давайте его посмотрим и сделаем чуть погромче. Это вот как раз пациентка, которая находилась в лаборатории, и она дышит какое-то время, это слышно, потом выраженный храп и остановка дыхания. И вот у этой пациентки конкретно остановки дыхания длились до минуты. И таких остановок было больше 400 за ночь. 400? Да. Есть такие пациенты, их не так мало. Надо мотнуть вперед, да? Да, можно чуть-чуть отмотать вперед, чтобы видно было. Но дело в том, что самое опасное, если мы посчитаем, сколько человек находился без кислорода в ночное время, если мы суммируем все, то, конечно, мы увидим огромную цифру. Это вот храп. Звучит страшно. Да. Страшно видеть на экране, когда человек не дышит.
Вот это страшно, потому что это, в принципе, должна быть уже реанимация, по большому счету. Это каждую ночь у человека. Вот, кстати, избыточный вес, он влияет на то, что человек начинает храпеть больше? Да, очень сильно влияет, потому что ожирение – это еще вокруг, жировая масса вокруг гортани, и гортань как бы поддавливается жировыми массами, и риск закрытия гортани гораздо Что предстоит пережить человеку, который начал лечение? Какие-то методы? Первое – это прийти вообще на диагностику, да, и, вернее, прийти сначала на консультацию к врачу-сомнологу. Иногда, даже не иногда, чаще всего приходят вдвоем, с храпящим. Понятно, его приводят чаще всего. Да, потому что сам он не слышит себя и не знает, храпит он или нет. Второй этап – это диагностика, начиная в ночное время, потому что мы днем не спим, естественно. И третий этап уже – это назначение лечения согласно той диагностике, которую мы получим. А вот какое это может быть лечение? То есть лечение разное, лечение очень многообразное, поэтому и нужна диагностика. Начиная с хирургического лечения, если это не осложненный храп. Если осложненный храп, то, конечно, уже специальные методы лечения – это СИПАП-аппараты. Такие есть еще, помимо диагностических, специальные лечебные аппараты, с которыми человек спит ночью и совершенно спокойно проводит ночь. Это потом навсегда или надо проходить еще через год? У всех по-разному, в зависимости от причины храпа. Есть такие моменты, когда человек спит какое-то время, тренируются мышцы гортани. Это своего рода такая своеобразная фитнес-тренировка в гортани в течение всей ночи. И какое-то время потом может не спать с аппаратом. То есть у всех все по-разному, индивидуально. Шикарно. Поэтому, если вдруг такая проблема есть у вас или у человека, который спит с вами рядом, знайте, что сейчас современные методы есть, которые могут вам помочь. Действительно. Ирина Регинини, невролог-сомнолог, была у нас в гостях. Мы говорим вам большое спасибо, но прямо сейчас...